Всем привет, ребята! Давно не снимали мы влоги. В основном перешли на шорты, и то ленимся иногда. Решила снять сегодня влог. У нас, значит, за окном очень-очень мокро. Очень сильный дождь, уже 3 дня подряд, не стихая. Капает и капает. Наша Софичка уже выросла, ходит хорошо. Вот такая у нас цаца. Эти... У меня немножко горло болит. Эти дни, вернее, эти 2 недели, которые я не снимала, мы в основном болели. Болели как? Кашлем. Какой-то вирус подхватили и кашляли. Сначала Нино, наверное, принесла со школы. Потом я, а потом София чуть-чуть начала кашлять. Походили в поликлинику к доктору. И она нас, вот Нина до сих пор даже кашляет. Она нас обсмотрела, все вроде бы и у нее нормально, просто горло болит. У Софии все хорошо. Я ей давала физиораствор. И этим я сделала ей хорошо. А у меня что-то с бронхами. До сих пор я хочу кашлять. И с бронхами что-то не то. Наверное, у меня, говорит, этот вирус, говорит, оставил какое-то последствие. Выписала мне, значит, антибиотик врач. И я пила антибиотик, плюс еще какое-то лекарство выписала, чтобы не раздражала, она же у меня на ГВ. И чтобы не раздражала желудок ни ребенку, ни мне. Вот так вот. И ингаляции делала. Лазолваном делала ингаляции. Вроде более-менее прошло, но что-то опять. По-моему, у меня все-таки не простуда, у меня аллергия. У нас здесь перед дождем такой сильный ветрище было. И эти елки цветут перед этим подъездом, которые посажены. Они цветут, когда подул сильный ветер, значит, и такая пыль пошла от этих елок, желтая. Вот не могу разговаривать. Снимаю, ребята, как начала сильно кашлять. И прям не могу. Короче, у нас, мне лайфхак кое-какой сказали. Значит, от кашля, который вот выводит мокроту. Никакие, говорят, эти химию, говорят, не делайте. Антибиотики, химию. Вообще, кто на ГВ, им не очень рекомендовано сидеть на этой химии. И на антибиотиках. И, значит, я даже не расчесалась, и ничего. И научили меня, что сделать. Взять 1 банан, размельчить в пюре, залить его кипятком. Это в стакан переложить пюре, залить кипятком и подождать, пока оно станет просто теплым. И вот эту вот смесь пить 1 раз или 2 раза в день. Я когда начала это делать, мне вроде бы легче стало. У меня выходила мокрота, и все легче было. Сейчас я обратно забросила, где-то 3-4 дня не делаю этого. Опять начала кашлять. Вот мне надо опять купить. Мне надо опять купить банан и вот делать. Пить. Нина прям там задыхается, аж так кашляет. И вчера она попала под дождь, может потому еще опять простыла. Но у нее тоже, у нее ни легкие, ни бронхи, ничего, у нее просто горло. Вот горло, знаете как, ребят, тут першит вот здесь, вот девочка першит, то с одной стороны начинает першить, то с другой стороны начинает першить, вот так. И еще мне дали траву такую, я вам потом покажу, как это называется, она, лайма. Да, это трава, вот это вот цветочки, листья лайма. И ее надо заваривать и пить как чай, тепленьким, горячим. Мы пьем. Завариваю, кто пьет, кто успеет, тот и выпьет. Прямо оттуда, от заварки. Так, здесь София у нас кушает творог. Да, София? Ням-ням. Она, походу, на себя смотрит, как она кушает. Она уже почти
пол пачки, 100 грамм уже съела. Это остатки роскоши. Так что вот такие у нас вот дела. Вот. На улице опять холодно, 10 градусов. Льет сильный дождь очень. Сейчас перестал всю ночь. Вчера весь день, позавчера весь день. Я думала, блин, чтобы потопа не было. У нас-то здесь горы. Наш город на горах. И все там вниз спускается там к речке. У нас речка же по центру города протекает. И вот если эта речка разольется, пипец, кто внизу там вообще все затопит. Одно время, сколько раз было такое, что от такого дождя и такого ливня все, речка, другая речка, вспомогательная речка поднималась, и зоопарк топил. У нас же зоопарк, получается, в центре города тоже. Раньше он был на окраине, пока бы все бы застроили. Это лет 60 назад, наверное, когда меня еще не было. Да. И папа рассказывает, он был совсем маленьким, и пока еще этого района не было, только застраивали. И они бегали в зоопарк. И говорит, зоопарк, получался, на окраине город был. И вот застроили, все перезастроили, все дома возвели, и вот за это время и это сделалось. Оказался зоопарк в центре города. Сейчас наш район, спальный район, тоже вот был на окраине города, как бы, а теперь вокруг да около все застраивается. Все пустые земли абсолютно проданные. Скоро так застроится, что у наше Тбилисское море будет в центре, по-моему. Потому что вокруг моря уже все эти застроили этими домами собственными. Там некоторые двухэтажки, трехэтажки, пятиэтажки строят. Людей много, людей прибавляется, нужно где-то жить, конечно, и потому и строят. А то как? Вот мы в такой квартирке-то не помещаемся. У нас здесь пополнение вот такое вот. Ей потом она вырастет. Во-первых, Нино нужно отдельную комнату. Ей нужно отдельную комнату. Всем нужно отдельную комнату. Маме, папе тоже нужно отдельную комнату. Да. И чтобы отдельно вообще гостей принимать в гостиной. Гостиная, потому и называется гостей. Принимают. Кухня, чтобы большая была. Я все мечтаю, чтобы у меня была большая кухня. Ребят, ставим лайки. Поддержите нас. Это видео поддержите. Чтобы у меня была большая кухня. Вселенную прошу, чтобы у меня был большой дом и большая кухня. Мне главная кухня. Для женщины что главное? Главная кухня. Не так? Так. Да? Маленький пупсик. Вы это видите, да? То, что у нее в последнем видео был хвостик вот такой вот, а теперь она вот такая. Мы взяли, значит, один день и постригли ее. Взяла машинку. Там прочитала в интернете кое-что, что как будто матери нельзя стричь своих дочерей. Нельзя стричь мужа, нельзя стричь отца, нельзя вот это, нельзя то. Если каждый раз вот это вот каждый придерживался бы, может, что-то бы и было нормально. Но если так посмотреть, ребят, сами посмотрите, у меня отец живой, я его стригу каждый раз. Ему уже почти 75 лет. И что? Нормально все. И у него здоровое тут это хорошее. То. Вселенная дает нам. И вот такие дела. И мы один день, я решила постричь ее. Наш папа уезжал, Гурам уезжал, значит, за границу. И на целую неделю мы без него были. И, значит, один день просыпаюсь и говорю: Нино, давай пострижем маленькую. Она говорит: а как пострижем? Ты же сказала, что нельзя. Ничего, пострижем. Усадила я ее на свои колени. Она, значит, не в вазрах была,
что будет твориться. Ребят, у меня этот телевизор здесь включен, и потому мигает лицо. Посадила на свои колени и говорю: Нино, давай машинку стриги, начинай стричь. И Нина взяла машинку, начала отсюда вот так вот стричь. Здесь я вот так вот постригла, вот здесь постригла, и потом говорит: мам, она же левша, мам, говорит, мне неудобно. И давай, я говорю, я сзади я сама продолжу. И вот так вот постригли, и все нормально, она даже не пикнула ничего, она просто смотрела и думала, что там у нее на голове творится. И потом она бегала лысиком, ежиком, вот таким сладким, а теперь у нее уже мягкие, отросли волосы чуть-чуть. Уже отрастают. Светленькая чуть-чуть, ну, по-моему, темноватые отрастают. Посмотрим. Короче, у меня сегодня видеоговорун. Я сегодня сижу на месте и с вами разговариваю. Давно я с вами не общалась так. У нас здесь все нормально. Если кто нервничает и кто пишет то, что у нас здесь происходит, все у нас нормально. Это может в центре вот это вот переваруха, заваруха там, что бывает. Кому делать нечего, тоже выходят и кашу заваривают. Скажи, мы такую кашу не кушаем, да? У нас все нормально, мы здесь живем спокойно, все. Всем привет, кто меня смотрит. Всем спасибо за ваши комментарии, за ваши сердечки. Спасибо, ребят. Я читаю комментарии, но у меня они все на рассмотрении. Абсолютно все. Так что, если вы пишете и не видите ваш комментарий, скоро увидите. Я смотрю. Иногда бывает некогда просто смотреть, читать комментарии. Иногда Нина у меня модератор моего канала, нашего канала, вернее, я это считаю не только мой канал, а семейный канал, потому что здесь снимаются все. И она модератор, она тоже заходит и просматривает кое-что, если, например, мне некогда. Иногда бывает нам обоим некогда. Так что вот такие вот дела. Кстати, да, каждый вечер иногда бывает не о чем поговорить, например, ребят, с вами. Вот рассказать не о чем. Когда вот каждый день снимаешь, уже не о чем. Иссякает вся информация, там весь разговор. А вот уже накопилось, и я с вами там болтаю, разговариваю. Но иногда бывает так вот, когда ложишься спать и перед сном там собираешься с мыслями и думаешь, завтра нужно снять видео обязательно. Или влог, или что-то такое, чтобы поговорить с девочками, с мальчиками, которые меня смотрят. И рассказать там об этом, мы об этом поговорим. Потом, когда на утро просыпаешься, куда это делается? Да нифига вообще. Куда-то девается, и ты забываешь про что-то разговариваешь. И лишний раз убеждаешься, что нужно иметь под боком тетрадку и это делать, записывать. Как сценарий записывать, о чем разговаривать, о чем рассказывать. Само в голову, когда приходит, тогда уже засыпаешь. Мы сейчас на кухне. Вон Люся ходит. Нина что-то делает. Вот она себе сделала творог. С сахаром ты сделала? И кофе. Кофе какой? Она сделала себе вот такой стаканчик, значит, у нас у дедушки был. 2 стакана таких. Второй тоже есть с крышкой. И она сделала себе просто кофейную пенку с сахаром, без ничего, и вот так вот пьет пенку. Мне твои игрушки не нужны, забери. София. Она, чтобы не взяла. Сейчас будет играться с этим, с ложкой. Она типа бартер сделала. Кыся, кыся. Кыся, кыся. Ча-ча. Ой! Она не смотрит, вот так ходит и бабахается. Мягко, на памперс.
Да. Отодвинь. Да. Тарелку отодвинь, она ела уже. Не хочет. Здесь эти куртки мы набрали. Я сняла и хочу спрятать их. Вот эти вот наши курточки.